Здравствуйте, дорогие мои подписчики, уважаемые гости канала «Нитью судьбы». Меня зовут Марина. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за ваши добрые пожелания, которые вы оставляете под видео. Спасибо вам огромное. Сегодня вашему вниманию я предлагаю вечерний расклад старинный, который раньше делали только на игральных картах, но сейчас я что-то мелькнула, мне, по-моему, и на Таро делают. Я, кстати, очень удивилась, но, наверное, это возможно. Почему нет? По 3 карты вытаскивать, и можно даже очень хорошо и на Таро трактовать. Ну, если кто-то увидит где-то, посмотрите, может быть, потом поделитесь впечатлениями, потому что я смотрю, вы смотрите многие каналы, и не только игральные карты, но и Таро, поэтому напишите мне просто интересно, у меня времени не хватает смотреть своих коллег, к сожалению. Итак, крестовый король стучит, гремит. Я все-таки посмотрю сначала на отдельной колоде энергии. Загадывайте мужчину на крестового короля, вы в раскладе червовая дама. Ну, выйдете вы в этом раскладе или нет, кто знает. Но ваши энергии выйти могут, даже если не ваша карта сама. Основной расклад я буду делать на другой колоде, но я вообще делаю так, чтобы энергии двух колод показали, добавили как бы характеристику мужчине, потому что расклад не длинный, но такой очень не в бровь, а в глаз, как я говорю. Итак, крестовый король. В каких энергиях находится мужчина прямо сейчас? Мужчина, выходи. Загадываем мужчину. Кому не хватает времени, ставьте на паузу. Ну, расклад короткого срока действия. Вот он, мужчина. Потому что стучит, гремит. Это такое быстрое, неожиданное, ну, которое буквально, что называется, день, полтора, два. Смотрите, крестовый король. Ну, мужчина намерен, вообще мужчина общительный, мужчина разговорчивый. Действительно, здесь он, скорее всего, сейчас озабочен своим собственным разговором, в большей мере с червовой дамой. По итогу этого разговора что-то он как-то от вас, как от любимой женщины, отвернут. А в голове у него вот этот самый негатив. В голове его вы, червовая дама. Вот это самая негативная карта, дама пик, что с вами, ну, не сошлись. Вот что-то по любви, по сердечности, здесь обида. Обида у вас. Он взволнован, он такой нервный. Ну, здесь это связано с бубновыми дорогами. Либо у вас есть бубновый король, либо у него есть бубновая дама, либо его какие-то дорожки тайные, быстрые, короткие, ну, которые вы, в общем-то, озвучили ему, в результате чего здесь человек, ну, не услышали вы друг друга в этом разговоре. Что у него в ногах? Вы действительно, возможно, проявили общение на эту встречу, в результате чего, ну, как бы подвести черту, да, вы инициатор этого разговора, червовая дама. Ну и да, здесь, скорее всего, разговор шел по поводу третьих лиц. То есть вы как-то озвучили, пытались человека, ну, выяснить отношения, и вот именно отношения в любви, по сердечности. Кто мы по отношению друг к другу. Вот такая энергетика идет. Вот сейчас мужчина погружен в это. Во всяком случае, это для него значимо. Ну, я как сказала, мужчина общительный. Ну, давайте теперь будем смотреть, что ему стучит, гремит и так далее. Тут позиции 9-10 получается. Но сегодня используем всю колоду до конца, чтобы исчерпать все. И сам крестовый король, чтобы здесь вышел. Не будем его отдельно, его карту фигурную доставать, чтобы иметь полное представление, как он будет связан с этими событиями. Итак, что стучит в жизнь крестового короля? Ну, удар в любви стучит. Человек достаточно материальный. Возможно, через свою собственную любовь здесь человек ударяется, что касается денег. Деньги любят его. Но здесь конкретно любовный удар. И
из-за бубновой личности. Либо у него есть в любви удар, потому что этот удар может быть с бубновой дамой, либо это удар по стабильности с вами, с червовой дамой, потому что у вас есть король. То, что он показал, в принципе, сигнификация, но он не показывает треугольник с чьей стороны. Не показывает мужчина. Хорошо. Что гремит? Угу. Вот именно вот этот ваш разговор, инициатором которого были вы, в результате чего вы отвернулись. И то, что этот разговор произошел, вы со своими действиями отвернулись, он ударился через разговор в своей любви с вами, и, в общем-то, человек находится при печали. Я могу сказать, что, скорее всего, вот этот разговор болезненный и удар, вот человек сейчас не знает, а будет ли с вами взаимодействие дальше. Потому что, удар – это серьезная карта. Здесь связано с любовным интересом к вам в червовой даме. Что дверь откроет или кто? Ого, сам вышел. Сам вышел. Смотрите, здесь действительно он, его величество, да, бубновая любовь рядом с ним и, в общем-то, отдаление, закрытие. Здесь первый вариант, что человек, чтобы вернуть вас, должен любовь закрыть. Чтобы дойти, вернуть вас, не удариться с вами. Скорее всего, здесь дама. Это ее жизнь, ее интересы. Человек действительно понимает, что дверь откроет. Это только, что если он вот эту бубновую любовь от себя отдалит, либо закроет навсегда. То есть что-то надо делать с бубновой любовью. Потому что он сам вышел. Это зависит только от него. Что все перекроет? Все перекроет, но вот с этой бубновой любовью, бубновый разговор, бубновая жизнь, бубновую стабильность человек должен опустошить для того, чтобы вернуть вас. Что сейчас? Сейчас, это вот прямо и конкретно сейчас, когда вы откроете этот расклад. Сейчас. Я могу сказать, что здесь дорога – это не факт, что дорога физическая, человек куда-то пойдет. Дорога – это может быть дорога метафорическая. И здесь именно метафорическая дорога. Во-первых, первый слой информации, что у него может быть общение с неким королем, с которым у него негативное общение. Но здесь, конечно же, о вас, потому что это все ваша энергия. Вашу карту он не показывает. Почему? Потому что, с вами вот этот негатив идет. Ваша вера, ваша надежда, ваше желание по отношению к нему, да, это связано с его намерениями, потому что у него здесь бубновые отношения, да, к нему. В общем-то, вы. Он-то дороги откроет, но проявите ли вы свои желания? Потому что вы обижены. И здесь он подвешивает ситуацию. Он злится, что он сам через свои действия, через свои дороги закрыл вот этот интерес, и поэтому вы ударились. Это сейчас. То есть его злость, что вы не проявляетесь, что вы обижены, что вы при печали. И в том числе это может общаться с неким королем, но это все равно как-то связано с любовной стезей. Через час. Угу. Возможно, через час здесь действительно ему придется встретиться с бубновой дамой. Причем он эту встречу примет. Он пойдет на эту встречу. Почему? Потому что бубновая дама сама изъявит желание с ним встретиться.
Через час. Что вечерком? Мгм. Ну, действительно, эта встреча может либо отложиться, либо дотянуть до вечера, да. То есть люди через телефон, допустим, могут эту встречу, либо она будет длительная, да, и дотянется до самого вечера, да. И крестовый король действительно встретится с бубновой дамой, и, ну, намерения будут благородные. То есть здесь человек не собирается агрессировать. Это карта договориться по-хорошему. У кого-то здесь встреча бубновая, и после бубновой встречи здесь человек вынужден будет решать какие-то вопросы, связанные с работой, с казенным домом. То есть встреча бубновая по-любому будет, и человек не будет пытаться вот агрессировать. Он будет пытаться договориться, потому что человеку надо восстановить отношения с вами. Но после вот этой встречи человек действительно может как-то, ну, взаимодействовать с казенным домом. Может быть, на работу поедет. Да, это важно для него. Либо будет разговаривать по поводу работы. Но здесь больше, да, женские энергии, что, ну, как бы поговорить нормально, по-человечески, ну, с какими-то намерениями, без скандала, без скандала. Ночкой. Ну, ночкой здесь он будет больше, как сказать, тоска у него. Он будет вспоминать ваши встречи, болезненно, 9 и 10 очень больно, с болью. Это говорит о том, что это будет бессонная ночь, когда человек, в общем, больше не будет не спать, а находиться в таком, либо вы ему будете снитесь, либо человек будет прерывисто спать, да, потому что вот воспоминания ваших встреч, болезненные воспоминания, вот как мы проводили совместные ночи. Чем сердце успокоится? Здесь еще возможно такое, что а с кем вы сегодня ночью? Вот я тоскую, а с кем червовая дама ночью проводит? Но для него ночь будет болезненной в любом случае. Потому что здесь с вами встреч нет, ну а с бубновой дамой здесь встреча подвиснет. То есть здесь, я не знаю, по итогу до чего не договорятся. Но встреча будет, и он достойно ее хочет провести. Вроде бы никакого разгрома нет. Мне здесь пух и перья не полетят. Чем сердце успокоится? Но все-таки крестовый король, его намеренность на действие к вашей жизни, на поговорить. Потому что вот ночь бессонная, и он проснется и скажет, что надо действовать, надо поговорить, надо понять. Потому что вот таких бессонных ночей я уже здесь не готов. Какова перспектива? Ну, смотрите, перспектива. Здесь действительно человек понимает, что пока он не отпустит бубновые хлопоты, он до вашей жизни не дойдет. Второй слой информации. Человек хочет восстановить отношения с вами, новый виток. И третий слой информации. А захотите ли вы этого нового витка пойти с ним в новое? А вы захотите? Ну, во всяком случае, он от бубновых дорог отворачивается, и его желание, чтобы вы все-таки дороги открыли. Он надеется, что вы откроете дороги, и здесь ему уже не терпится, чтобы это было как можно быстрее. Но у него есть некий страх, что вокруг вас уже тоже рядом с вами может быть другой мужчина. Чем вы можете ему ответить на это? Ну, смотрите, здесь все-таки человек хочет перемен. Он хочет вернуть ваши дороги и вашу любовь после ограничений. Разговор возможен,
Но разговор будет непростой. Вернуть вас будет достаточно сложно, потому что здесь надо будет, во-первых, доказать вам свое чувство, да, и человек не понимает все-таки, нужен ли он вам. А давайте посмотрим, вам он нужен, червовой даме? Червовой даме нужен крестовый король? Ну, смотрите, человек действительно, либо вы пара, но человек через бубновую любовь опустошил вас как любимую, как желанную женщину. Несмотря на то, что, возможно, у вас была и стабильность, и дети общие, то есть вы пара, да, и все тут серьезно у вас было. Но действительно, вот это новое начало привело к вашему опустошению. Но бубновую любовь человек закрывает, потому что его желания и его намерения совпадают. То есть здесь человек будет действовать. Вы ответите ему действиями взаимными. Да, встреча будет болезненной. Для вас это будет непросто. Но разговор будет. Достаточно быстро произойдет все это. Разговор пойдет по поводу бубновой любви. Но крестовый король будет говорить о том, что он вас любит. Будет говорить, что я понял свои ошибки, я сделал тебе больно, я тебя, обманывал, предавал. И вы ему о этой боли своей тоже будете говорить. Речь пойдет о бубновых дорогах. Но человек будет говорить о том, что там все закрыто, завершено. Я закрыл эти отношения, будет просить у вас шанса. Да, я хочу быть с тобой. Но уж принимать, не принимать, воля ваша. О своей любви он будет вам говорить. А что вам делать с ним, это решать вам, даме. Кто-то примет, кто-то нет. Всего доброго, благодарю за просмотр. Увидимся совсем скоро. До свидания. Я вас всех очень люблю.